Что происходит на скорости 200 км в час? Сейчас без эмоций, только сухие факты. Ты мотоцикл и скорость 200 км в час. Факт первый. За 1 секунду ты проедешь 55 метров. Не успеешь глазом моргнуть, как проехал половину футбольного поля. Факт второй. Тормозной путь на такой скорости составит 250 метров. И это без твоей паники, с исправной техникой и вообще в идеальнейших условиях. Факт третий. Среднее время реакции составляет 1 секунда. И пока ты реально начнешь тормозить на своем мотоцикле, пока все отработает, пройдет еще 1 секунда. Итого реальный тормозной путь в идеальных условиях составит в среднем 350 метров. Факт четвертый. Резкая остановка, то есть удар на скорости 200 км в час, это то же самое, что спрыгнуть с крыши 20-этажного дома. Ни шлем, ни экипировка здесь вообще уже не помогут. Факт пятый. Цена ошибки на такой скорости – это твоя жизнь. Будет всего одна попытка без права на малейшую ошибку. 200 км в час. Обычно на такой скорости уже не выживают, если что-то пойдет не так. Сохрани и подумай, прежде чем в следующий раз открыть ручку газа в городе.